Всем привет! Я художник Андрей Клишин, рассказываю о своих картинах, о каких-то странностях, которые эти картины сопровождают, и о том, как я это все для себя чувствую. Сегодня представляю вам очень старую картину 2019 года. Это картина из сна. Мне когда-то, ну, когда я еще был гораздо моложе, приснился сон. Сон очень короткий, буквально какой-то вот такой эпизод, но настолько он меня заинтересовал, настолько он меня заинтриговал, что я его попробовал описать. То есть я написал такой небольшой рассказик из сна. В принципе, сон длится какие-то мгновения. Все остальное как бы достраивается уже мозгом, достраивается воображением, какие-то действия, какие-то сопровождающие нюансы и так далее. И вот у меня получился такой небольшой рассказик. Чудесная страна Шири Блант. Ссылочка на этот рассказ будет внизу в комментариях на русском и на английском языке. Вот это этот цветок, это иллюстрация из того рассказа, вот в этот цветок превращался главный герой в определенный момент. Вот поэтому вот получился такой странный цветок, совершенно непонятный, то ли подсолнух, то ли кактус, то ли еще что-то такое. Но вот такая вот иллюстрация у меня получилась. Так что обратите внимание на эту картину ⁇ Красный цветок ⁇ Вот моя такая фантастическая экспрессия. Картина ⁇ Красный цветок ⁇ Пока!